Друзья, всем огромный привет! Hello, hello, my friends! Hola, amigos! У меня сегодня вот такой бомбический крем, и в нем я утопила мороженое волоконовку. Волоконовка. Вот так сейчас я все замочу в креме. Здесь большой-большой кусок. Вот, хочу прям пропитать. Все это начинает пузыриться. Так, крем у меня... Так, сейчас скажу. Крем из Туркестана. Также здесь есть розовое и немножко узбекского голубого десерта. Вот это, из этого я сделала крем. Угу. Такой солененький. Все, будем пробовать. Вау! Вкуснотища. Смотрите, какой большой кусок. Пузырится. Очень вкусно. Почти не хрустит. Все быстро пропитывается. Паста очень вкусная. Хруст такой глухой. Пузырьки.
У меня еще остался крем. Пойду возьму печенье свои песочные. Взяла вот такие печенья. Мои любимые. Моего собственного производства. Взрыв дождя. Ой, девчоночки, вся измазалась, прошу прощения. Видео получилось грязноватым. Не люблю такие слишком грязные видео, но зато было вкусно, смачно, офигенно вообще. Много говорить не буду. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всего доброго, всех целую. Hug and love, my friends. Kiss to all. Люблю вас. Пока.